Всем привет! И сегодня я вам расскажу, как зарегистрироваться на Kiwi кошелек. Для начала заходим в Яндекс, пишем Kiwi кошелек. Далее нажимаем Visa Kiwi. Вот как видим, у вас выскочит такой сайт. Нажимаем войти. Тут выбираете свой номер. Вот у меня Беларусь. Далее вводите свой номер. Любой. Вот, например. И пароль. Ну что, всем спасибо за просмотр. Пока, подписывайтесь.